Новамин укрепляет иммунитет, защищает организм от вирусов, от бактерий, от инфекций. Вот сейчас как раз сезон простудно-вирусных заболеваний, чтобы меньше болеть. Также это дает противоопухолевое действие. Он также рекомендован при кистах, при миомах, при новообразованиях, при воспалительных процессах в организме. Новамин это идет антиоксидант, он защита от окислительных процессов в организме. Здесь 3 витамина А, Е, С, которые дают такой как бы результат для нашего организма.